Когда мне было 10 лет, я жила в частном доме, и у меня в спальне было большое окно. И каждую ночь кто-то тихонько постукивал, и я слышала сильный шепот, который говорил «выходи». Я рассказала об этом родителям, но те подумали, что просто кто-то решил побаловаться. Но каждую ночь, когда все спали, кто-то как будто перебирал пальцами по стеклу и сипел «выходи». Мне было очень страшно, и я не отводила взгляд от окна, и уснуть было сложно. Постучав минут 10, этот кто-то замолкал. В одну ночь стуки стали настырней, а шепот переходил на голос вперемешку с тяжелым дыханием. «Выходи». На следующий день к нам в гости приехала бабушка, и я решила ей рассказать. Она у меня была очень верующим человеком. Бабуля подошла к окну моей спальни. Я видела ее из комнаты. Она читала молитвы и окропила землю под окном святой водой и освященным маком. С тех пор никто меня больше ночью не звал и не стучал. Прошло много лет, и у меня уже у самой есть дочка, ей 8 лет. Живем мы в многоэтажке на 5-м этаже. И вот несколько дней назад ко мне подходит дочь и говорит: «Мама, ко мне ночью кто-то стучал в окошко и просил, чтобы я вышла, но я не хочу выходить, там высоко». После ее слов меня жаром обдало. Я сделала все так, как бабушка. Прочла молитву над каждым окном, окропила балкон и все святой водой, и легла спать вместе с дочкой в ее комнате. Но больше не приходил никто.